Сегодня я вам покажу обзор, как сделать эффекты. Вот, просто мы нажимаем на проект новый. Нажимаем на этот проект. Добавить. Вот. Изменить. Звуковые эффекты. Вот, сюда нажимаете. Ой, просто я вам покажу поподробнее. Вот, изменить. Вот так изменить. Вот так крутим. Вот, звуковые эффекты. Вот. Смотрите, выберем сейчас здесь. Так. Так. Так, все. Так, вот так мы выберем это. Все. Всем пока. Думаю, надеюсь, что все знают, как делать звуковые эффекты. Всем пока.